Когда Библии сердце читаю, откровения благие Твои, я Тебя, Дух Святой, призываю. Объясни, Дух Святой, объясни, и становится истина светом, и пророчества Божьи ясны. Только Ты, Дух Святой, можешь это, о посланник небесной страны. Ты, как веяние тихого ветра, Дух Святой, Дух Святой, я объята Тобой и согрета, утешитель Ты мой. Когда люди, живущие в спешке, отвергают призывы Твои и бросают в лицо мне насмешки, я прошу, Дух Святой, защити. И могу я стоять под ветрами, не склоняется злою вискую. Я Твоими хранимыми руками, о защитник невидимый мой. Ты, как веяние тихого ветра, Дух Святой, Дух Святой, я объята Тобой и согрета, утешитель Ты мой. Снижается жизнь и встречаю тех, кто просит меня говорить. Слово Божье для них открываю. Я прошу, Дух Святой, умудри, и полюся живою рекою водопады Господней любви. И ликую я вместе с Тобою. Говори, Дух Святой, говори. Ты, как веяние тихого ветра, Дух Святой, Дух Святой, я объята Тобой и согрета, утешитель Ты мой. Ты, как веяние тихого ветра, Дух Святой, Дух Святой, я объята Тобой и согрета, утешитель